Всем доброго времени суток. Вот тут решил, пока зимние каникулы, новогодние, затянувшиеся, у себя ремонт в квартире сделать. Убрал стену. Вот будем кухню-студию делать. Вот уже ламинат. Перестеливаем. Столкнулся с такой проблемой, что полы скрипят. Сейчас мы вам с Андрюхой, моим сыном, покажем, как эту... Привет! Покажем, как избавиться от этой проблемы. Сначала вот я обрисовал след. Вставай сюда, Андрюш. Давай, Андрюш, открывай. Давай, дави. Вот находим место, куда мы встаем, и почему скрипит. Обычно это две проблемы. Так, все, Андрюш, двигайся. Это либо, вот видим, щель, тут она хорошая, либо вот тут вот так вот впритык. Вот здесь. Обычно вот так дерево скрипит. Вот тут. Эту проблему мы решаем вот таким нашим мультиинструментом. Прямо берем его, засовываем в щель. Так, проверяем. Вставай. Вставай опять сюда. Слышим, все равно скрипит. Но мы-то уже знаем проблему, я просто показываю, какие бывают основные варианты. И теперь ищем гвоздь. Обычно скрипят либо доски, либо гвозди. Вот он у нас гвоздь. Даже если вот сюда нажимаю, все равно скрипит. Так, ну возможно, да. Давай. Теперь пробуем устранить эту проблему. Я ставлю, можно зубило. Пониже присядь, давай. Сильнее бей. Так. Вмялся. Давай, вставай. О, не скрипит. Все. Ну, встань, потопчись вот так вот, покачайся. Все равно не скрипит. Все. Проблема решена. Конечно, хорошо это, когда у нас снят пол. Когда вот мы сняли ламинат. Потому что мы переделали. Когда все это дело находится под арголитом. Это касается старых домов, хрущевок. Мне тут пол неохота перезаливать. То опять же, вот в месте, где у нас скрипит, находим, допустим, тут у нас целый лист, также просто квадрат вырезаем и в точности также ищем либо гвоздь, либо доски, которые скрипят. Ну все, вот таким вот макаром убрали скрипучку. Всем спасибо.